Продолжаем наше движение. Лариса Витальевна расстроилась, не видела она водопада, поэтому можете оценить длину поезда. Мы где-то посредине. Ну и там тоже такой же конец. Ну, вагонов 30, наверное. Все идут очень весело, никто не грустит. Сзади к нам, по-моему, да, точно, вот, видно дым. Нам сзади подсоединился еще один локомотив для того, чтобы пукать поезд вверх. Мы поднимаемся вверх. То есть, в один паровоз, а в еще такой себе не толкаю. Сейчас вот будет видно. Где-то видно. Ну, похоже, еще включимся.